Годендак, благородные господа! А пока французские рыцари ставят дизлайки, я буду делать латные рукавицы 15 века. С латвийским замком Цесис, некогда бывшим одной из твердынь Ливонского ордена, связана находка латной рукавицы довольно необычного вида. Эта часть боевого германского доспеха 15 века может быть иллюстрацией к целой эволюции рыцарского защитного снаряжения, в частности, доспеха, скрывающего кисть воина. В эпоху крестовых походов появляется первое прикрытие кисти – кольчужная рукавица. Подобная защита, изготовленная по образцу корпусного доспеха кольчужного хауберка, была удобной и эластичной, но здесь же крылся и ее главный минус. Такая рукавица легко продавливалась и проминалась ударом. Кстати, именно по этой причине доспехи до 14 века не используют в спортивных соревнованиях. Кольчуга совершенно не сдерживает инерцию, и под ней ломаются кости. Deus Vult, реконструкторы. Господь зачтет ваши страдания. В XIV веке, как не раз было упомянуто в предыдущих роликах, в производстве доспехов происходит настоящая революция. На смену кольчужному полотну приходит пластина из закаленной стали. Появляются боевые перчатки, имеющие крупносегментную часть для защиты тыльной стороны кисти и запястья, соединенные с мелкопластинчатой защитой пальцев. В начале 15 века в германских землях активно взаимодействуют итальянская и местная оружейные школы. Для итальянской школы были характерны гладкие доспешные пластины, в том числе и в варианте боевых рукавиц. Пример тому – доспех Галиаццо де Арко. Любопытной деталью является то, что крупные сегменты рукавицы могли дополняться нашитыми на кожаную основу мелкими чешуйками или кольчужным полотном. Они закрывали крайние фаланги пальцев, держащих оружие, и не столь уязвимых для прямого удара. То есть по ним не так часто попадали. Но в современных боях такая защита травмоопасна. Как удачно подметили в комментариях под моими видео, средневековый доспех для войны строился по принципу «чтобы не убили», а современная стилизация для спорта «чтобы ничего не поломали». К защите пальцев я еще вернусь. Кстати, если у вас есть опыт боев в перчатках с раздельными пальцами, напишите в комментариях ваши впечатления. Возможно, я ошибаюсь, и такие перчатки действительно надежно защищают.
Самым простым вариантом рукавиц был комплекс из жесткой пластины для запястья тыла кисти в сочетании с кольчужной рукавицей, как на доспехе, выставленном на аукцион Кристи в конце 20 века. Немецкая оружейная школа долго тяготела к подвижным перчаткам из мелких пластин. Вместе с тем, мода на итальянский доспех внесла свои коррективы. Оружейники Священной Римской империи пытались не только создать максимально защищающую рукавицу, как у итальянцев, но и совместить ее со своим ноу-хау – ребрами жесткости. Финалом этого процесса станет немецкая боевая рукавица эпохи готического доспеха. Она, кстати, не вытеснила из арсенала рыцаря перчатку с раздельной защитой пальцев, то есть именно перчатку, а не рукавицу. Воин мог подобрать элемент доспеха по своему вкусу, карману и специфике боя. Вот пример рукавиц с фигурными ребрами жесткости. Вершиной этого процесса станет классическая максимилиановская рукавица – сплошная гофрированная поверхность. Можно сказать, что рукавица из замка Цессис – гибрид немецких граненых доспехов и итальянской крупносегментчатой системы. Оружейник, создавший ее, вероятно, пытался максимально упрочнить внешнюю сторону рукавицы, по которой приходятся самые сильные удары. Кроме того, ребра жесткости являются прекрасным рикошетиром, отводя в сторону прямой колющий удар. И, наконец, грани очень выигрышно смотрятся на поверхности пластин, добавляя эстетический эффект, что также немаловажно для рыцаря, гордящегося своим доспехом. Кстати, можно сказать, что доспех Саурона из «Властелина колец» выполнен как раз в немецком готическом стиле. Защита для большого пальца на оригинале представлена лишь маленькой сохранившейся пластинкой у основания. Как точно выглядела эта часть рукавицы, можно предположить, исходя из изобразительных источников. Но мне нужно сделать рукавицы, которые могут защитить пальцы от переломов в бугуртах. Поэтому было решено сделать закрытый колпак-палец. Похожие конструктивные решения встречались в турнирных доспехах 16 века. Такое совмещение не исторично, но зато надежно защитит от перелома. А если вам кто-то будет рассказывать, что маленькие пластинки защитят большой палец от перелома, то советую посмотреть наши видео с краш-тестов. И представьте, что в ваш палец со всей силы могут ударить алебардой. Думаю, что при хорошем ударе и печальном стечении обстоятельств можно просто размозжить кости под пластинами. Рукавица из Цессиса вполне подошла бы к доспеху немецкого рыцаря 40-х годов 15 века. Но, как и многие артефакты, дошедшие до наших дней, эта рукавица оставляет больше загадок, чем ответов на вопросы.